...или с больнички, да. Следующая трансляция будет или из полиции, или с больницами, ребята подсказывают. Но суть не в этом. 60, 70. У нас здесь примерно 60-70 человек Национальной гвардии и полиции. Я не знаю, сколько. сколько. Ну, численное превосходство, да, Толик? И вот такое. То есть нас оттеснили только за счет того, что нас было там. Ну, их приехало человек 300 оттеснили. И то, как бы... Вот что происходит сейчас, то есть вышли мы на акцию, на мирную акцию. Никто никого не бил, то есть было все спокойно. Но, к сожалению, такие вот люди, как Такие люди, как, я не знаю, там всех стало, примили, стало, но я вам стало, их покажу. Стало, нет, Они не считают, что э, Сбербанк это банк страны агрессора, то есть им плевать, ну всем на санкции там и так далее. Они выполняют непонятные команды. А вот. Э, приехали мы сегодня сюда где-то примерно в 7 утра. Заложили, вот вы можете видеть, я постараюсь приблизить. Тут сзади человек стоит с камерой, он по всей видимости оперативный работник. Сзади за ним заложен пеноблоком вход в Сбербанк России. Вот, Сбербанк России. Это центральный офис в городе Харькове по адресу улица Донец Захаржевского 2. Вот адрес. Что происходит? То есть вышли люди на акцию, да, обклеили этот банк стикерами, то, что это банк страны агрессора. Заложили вход и никого не пускаем с самого утра. Что начало происходить? Прибыла полиция или милиция, или Беркут, я уже. Ну как бы я не понимаю, кто это. Прибыли они, короче, и их. По всей видимости, они знали, сколько нас тут находится. Весь состав мы сюда не выводили. Нас было человек около 100. Они пришли, оттеснили. Пару активистов. Травмировано. Один в больнице в тяжелом состоянии. Что дальше? Дальше мы находимся. Мы отсюда не уходим никуда. То есть, э, мы не уходим. У нас осталось примерно человек около 60, то есть. И вот. наши парни стягиваются там вот сзади за национальной гвардией видно что там уже подтягиваются активисты то есть э, здесь национальная гвардия полиция руководство полиции как бы вот, вот ситуация. ситуация неприятна чем она неприятна тем что в стране идет война третий год весь мир принимает санкции против страны-агрессора, а полицейские защищают банк, банк страны-агрессора, непосредственно деньги Кремля. Вот он, это отделение, вот они, эти ребята, это Проволовский, это командир подразделения Харьков, которые якобы воевали в АТО. Я, честно говоря, я как бы не хочу даже давать им там оценку. Оценку будут люди. Нет. В общем, вот такая вот ситуация. У меня уже, кстати, садится телефон. Садится телефон. В общем, смотрите, у нас сидим тихо, мирно. 54 человека нас сейчас смотрят. Ребята вот отдыхают на пухах. Да. Никто их не боится. Вашу Бояться нечего. Это они должны нас бояться по одной простой причине, что мы говорим правду, и мы, и мы народ Украины. Начинается какой-то скандал, в общем. Давайте так, ребята. Э, прошу вас, короче, информацию о нашем мероприятии расширить максимально. И всех, кто может нам помочь, э, приходите сюда. Э, наши парни подтягиваются. Я бы, конечно, на месте полиции. Ну, не, не шел бы против народа в такое тяжелое время это неправильно но они сами спровоцировали эту ситуацию потому что мы наверное, по всей украине проводили эти акции не было никаких прецедентов а здесь именно я думал, ну, не вот, не там, не появились не такие вот ситуации. Ну, вот какой-то милиционер дает интервью, ну, так я так не слушай, знаю, кто ему полномочий. Это не он, вы это Он, наверное, рассказывает, как он бил отмечать. Он только что сказал, что он будет сами Я, честно говоря, не знаю его фамилию. Какие Беркуты? Как а пожалуйста, не не полиции. Полиции, у у они не Смотрите, о состоянии пострадавших, активистов и работников полиции. Да. Нет, у вас есть информация о состоянии пострадавших? Со стороны активистов и со стороны работников полиции. Это полицейская пресс-служба, правильно? Да, я не могу. Я только могу подсказать, что да, были. Есть ли у вас информация, кто применил силу со стороны полиции? Какое подразделение? Я вам не могу это даже ответить, потому что я не знаю, кто применил силу. Батальон Харькова прибыл сюда. Батальон он секунду, рассказывает о том, что был батальон Харькова здесь. Батальон... Чтобы не рассказывали из сектора... Он наш... рассказывает а, всем, и... чтобы мы не раскачивали будку. Буд. А. Поэтому никто из, баталь... из, моих подчиненных, ни один человек не применил и не, не нанес не, не травм или повреждений есть один простой вопрос. А скажите, пожалуйста, а вы переаттестованный сотрудник полиции? Да. А как ваша Человек, который пересекал границу с Российской Федерацией, вы помните, я про это писал пост? Да. Вы пересекали на момент, когда в стране была война, то есть шло АТО. У меня есть документ о том, что вы пересекали границу с Российской Федерацией неоднократно, будучи при этом в командировках в АТО. Вы, вы, вы видели этот документ? Да, я видел. Я его публиковал. Это. А что вы можете прокомментировать по этому поводу? Как вы, будучи сотрудником национальной полиции, пересекали границу со страной-агрессором, будучи в тот момент в командировке в АТО? С чем это обусловлено? У вас там родственники или у вас там какие-то, ну, я не знаю... Как это вы прокомментируете? Я границу Российской Федерации не пересекал. Ну как? Пограничники говорят, что пересекал. Но говорят, это еще не значит, что так происходит. Но вы же только что сказали, что... Я выезжал. Что выезжал. Выезжал на, на пункт таможенного перехода. Если вам это лично, если... Вы камер, то есть вы туда-обратно? Туда, туда Смотрите лично, я вас, в принципе, с уважением отношусь к А я, я же тоже не сказал, ну, что я вас не уважаю. Ну, в и чем я момент. вам могу это лично рассказать, ну, или для всего общества. Смотрите, да, я вам вопрос задал при общественности. То есть наши с вами личные отношения, это наши с вами личные. А сейчас мы с вами общаемся в свете фото... Ну, точнее, в свете видеокамер и некоторые... Некоторые из наших журналистов ведут прямую трансляцию. Я вам задал вопрос. Я вашу фамилию знаю. Поэтому я к вам отношусь, то есть я не сказал на вас, я вас не обидел, правильно, ничем? Ничем. Вот сегодня. То есть мы с вами встретились, и я у вас спросил, как ваша фамилия. Вы мне ответили. Я вам сказал. Вот у меня есть такая информация. Вы сказали, вы ходили на пункт таможенного контроля. А как это вообще? Как вас не задержали там? Ведь мы же все, вы же э, участника то. И я участник АТО. Но я ни в коем случае не хожу на пункты таможенного контроля. И ни, ни, никаких связей у меня со стороной агрессора, агрессора нет. Вот в чем момент. А для как? Того, чтобы, а что для, вы делали? Для того, чтобы попасть на пункт пересечения границ, к примеру, Гоптюка или какой-то еще, для этого недостаточно, не, не, не надо заходить на Россию. Ты можешь на него зайти и с него выйти. А как вас не задержала ФСБ? Вы меня не слышите? Нет, я вас... Есть я пытаюсь украинская сторона, нейтральная территория, российская сторона. На российской стороне меня бы задержала ФСБ. На российской стороне... Я был на пункте пресечения на украинской стороне, скажем так. Появился там и оттуда вышел назад. Побыл там полчаса времени. Просто на нейтральной территории? Даже на нейтральную не заходил. Был на украинской стороне. На пункте пресечения губки. Ну... Для того, чтобы попасть даже в duty free, я понял. Ну, то то есть показать документы, вы поехали за, ну, в duty free. Назовем это так, да? Ну, я приехал не в duty free. Угу. А зачем? У меня там был служебный интерес. Интерес и задача, это разные вещи, вы понимаете? То есть у вас была задача или служебный интерес? Нет, задачи у меня нет. У меня была оперативная необходимость. Оператив... Ну, вы же не оперативник, вы же боец батальона Харьков. Ну, в прошлой жизни не оперативник. Поэтому... Но, но это, что... в этот момент, извините, не можно вас чуть-чуть потесню. Но ситуация следующая. Давайте, я... может, по делу или давайте... Нет, Нет, так это по делу. Я же пытаюсь разобраться, как бы, э, где корень зла от той ситуации, которая сейчас произошла. Вот я пытаюсь разобраться. И я вам задаю вопрос. Задаю вопрос э, следующий. Что вы там делали? Вы мне говорите, извините, но это... Масло масляное и ну, ахинея какая-то. Я у вас спрашиваю, а вы говорите, у вас то ли служебный интерес, вы в прошлом оперативник, но вы же были тогда бойцом подразделения. Это подразумевает ваше участие чисто как силовой. Ваше подразделение не вело оперативную, никаких оперативных задач у вас не было, когда вы, пере, когда вы ездили в Россию. Вот в чем момент, понимаете? Вот Вы сюда пришли, я увидел, ну вы же командовали людьми сегодня. Рота харьков была, вообще была на тот момент. Ротой оперативы. Да, было свое следствие. На момент 14 15 даже свое следствие там <задачу> ну, я... Это... Но вы в тот момент находились в командировке в зоне АТО. Будете жевать? Нет, спасибо. с вашего разрешения. вы же на тот момент находились в командировке в зоне АТО в Славянске. Я был не в командировке, я был на один день вызван на совещание по согласованию с руководством АТО. Был на по этот повод написан рапорт. Ну согласитесь, то есть это у меня и вызвало определенное подозрение. И когда вы сегодня пришли, начали командовать людьми, ну почему, откуда столь, столько злобы у вас в глазах и у этих людей? Вы ошибаетесь, у меня большое любое уважение к движению национальной корпуса. Не я очень люблю вопросу, Да. да, я не против. Что будете делать, если будет приказ разогнать? Я думаю, такого приказа не будет. И все-таки. Официально зарегистрировано. Э, извините, официально зарегистрировано мероприятие. Э, основание для развода. Э, это знаете, не, показать, не, не это совсем журналисты. корректный вопрос. Точно, будет команда на основании 12. чего? Официально зарегистрировано общественное мероприятие. А? Прошел инцидент, который он будет разбираться. Прокуратура. Полиция. Служебное расследование, Парень. это нормально, это по-честному. Полиция Иди сейчас туда, работает по новому, строй. полностью это открыто. Я правильно. вижу, правильно, и правильно поставленная работа. То, что произошло, это нехорошо. Я думаю, это на руку не нам, а, куча людей будет заинтересована в этом инциденте. Хорошо, тогда давайте мы найдем раз, компромисс. Смотрите, был был конфликт, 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 или конфликт Конфликт вышел между вами и нами, но мы же вас не били, правильно? Там никакого конфликта с вами нет. и не Нет, может я, быть я имею в виду, у вас мы был приказ, вы нас оттеснили. Хорошо, окей, вы не вне политического движения, я в политическом движении, национальный корпус. Вы нас оттеснили, но мы хотим дальше продолжать блокаду российских банков, ведь это совершенно нормально. Вы согласны, что банк страны агрессора функционирует в Украине? Если у вас акция официально зарегистрирована... Конечно, мы же подавали в Горсовет, в областной глав, ну, в управление национальной политикой. Я ничего не имею права даже препятствовать. Так ваши акции. вы препятствуете? Нет. <связывается> Получается, мы опять с вами натыкаемся на какой-то Путиным, ну кем? Ну Путиным нет. Я считаю, что те, кто, скажем так, себя позиционирует как настоящий патриот, э ну уже принято решение закрытия этих банков на высшем уровне. <связывается> э -э почему они тогда работают? Ну принято. А где это вы, где это вы увидели в прессе? Ну, ну то есть вы где? Документы вы документы видели? видели? Или... Ну извините, так, где вы это увидели? Вы понимаете, то есть э, третий год нам рассказывают о том, что, знаете, там будет как-то хорошо, подождите, потерпите. Вам же это тоже, наверное, не нравится. Вы понимаете, дело тут закладывать двери э, учреждения, и, и, это тоже неправильно. Я с, с, вами полностью согласен, но люди там были предупреждены, они сказали, что у них вот там вот есть запасной ну, выход. Что людей Извините, что будет сжечь их дом, это не значит, нет, нет, все, нет. что, ну, пример, дом никто окладывать... не жжет. Их предупредили. Ну, это неправильно, акция. Ну, неправильно. Э, ребята, извините, вот это нехорошо. я же вас вас послушал, послушайте, да, я, конечно, вы мне. Я внимательно вас послушал. Вот э, там есть запасной выход этого банка. И мы об этом говорили э, с сотрудниками банка и сообщали это в национальную полицию, что люди не заблокированы. Вы же приехали, не разобравшись в вопросе, просто начали э, применять физическую силу против активистов. В результате, вот смотрите, у нас один человек пострадавший находится сейчас в четвертой неотложке. У него руку отняло, понимаете? Его ударили резиновой палкой по голове, у него отняло руку. То есть мы с вами обязательно потом после этого всего поедем его проведая. Ну вот сегодня, например, раз ситуация, два. Возникает вопрос, кто за это будет отвечать, ну за этого человека? То есть мы же могли с вами изначально поговорить, а вы пришли, мы. Это было правильно. Да, это было бы правильно. Вы видите, вы сами соглашаетесь. Воззакон, воззакон. Ну, подожди, извини. То есть это было бы правильно, если бы мы поговорили изначально, а так мы, получается, наткнулись, ведь вы же знаете, там я был командиром структуры в системе национальной полиции, рота «Схидный корпус», то есть это я ее создавал. Изначально много вложил, там у нас есть расположение, автомобили, экипировка, форма, а то тренировки. И сейчас ребята мои находятся в Волновахе. Я говорю «мои», потому что ну, я с ними прошел, отбыль, я их уважаю, вот момент. И также много, много знаю, ну, к сожалению, этих ребят, которые вот в батальоне Харьков, я никого не знаю. Ну, вас знаю. Ну, если вы знаете, извините вас, доктора знаю. на секунду. Вы, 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 ваши ребята в Волноваке поменяли в Волноваке батальон Харьков. Да, правда? знаю. Совершенно верно. И батальон Харьков находится в Волноваке с, дико, с ноября 2015 -го года. Да. То есть, посчитайте. Плюс 14 год Славянск, освобождение. Плюс 15-й год Зайцево, и все Да, остальное. Я прекрасно знаю географию. Олег, я с большим уважением. Что я объясняю. Но Почему я, вот, лично, мы с вами сегодня мне, допустим, вот так лично, вот у нас? Мне, мне, допустим, лично, вот, в личном плане. У меня, допустим, по большому счету, чисто, знаете, ну, как... Мудрый человек, много жизни, я отношусь к так: ну философски. ну вот вы на меня написали бумаги. Но почему даже ваши? Я не писал на вас бумаги, я опубликовал материал. Опубликовал. А вы почему у меня хоть пришли? Вы меня лично знаете, увидели меня Николай Петрович, мы с вами встречались, даже просто так Почему они не вызвали? Просто не поговорили со мной? Какая была цель? Какая это была? Это просто было как Скотт Паск. в профессор Скорицин с вас «Пасху» написали, да. Смотрите, на самом деле, вы же помните историю с Николаем Петровичем, там куча вопросов к нему и так далее. Потому что да он... Бог с ним Николай Петрович, ну, да. я его об этом покой, как бы, это все... Ну, ему и так, ему 66 лет, давайте я оставлю ну, Тогда давайте, Петрович, вообще тогда да. не затрагивать эту тему, если да, да давайте затрагивать. А про себя я говорю. Один вопрос, задавайте, пожалуйста. Можно ваше имя, фамилия, должность, были ли вы здесь именно во время разгона? Потому что вы сначала говорили, что да, потому что вы присутствовали. Не видела, как было. И... полковник национальной полиции Дрига Вадим Эдуардович заступник командира батальона Харьков батальона полиции особого призначения Харьков ребята, в общем Это идут разговоры мы оцеплены, мы не знаем. мы что... пришли буквально через 20-30 секунд вот, вот, момент завершения то есть столкновение меньше минуты. в общем, буду потихоньку вот тогда, приехали, скоро разрешать. скоро что... при нас при моих людей которые нет, я приехали нет, со мной, 40 человек нет, ни в каком нет, столкновении не, не участвовали которая ответили на вопросы, почему все-таки банк должен работать, не должен. Да. Собственно, этим ребята Ильяна Ловчиновская Отставляй. будет нам помогать Нет, сегодня. С нами. А? С нами. Да, сейчас. Вот, журналист телеканала 112 ну, хочет, вы хочет, вы можете, хочет, можете, хочет взять у меня интервью. В общем, хорошо, буду завершать трансляцию. Если есть какие-то вопросы, пишите в личку пишите в личку, приезжайте на помощь, потому что ситуация, в принципе, напряжена тем, что вот есть пострадавшие. Вот Леша. Леша! Ну, у него разбитый лоб, синяк. Сидим вообще мало людей. Вот против этих людей вышло такое количество милиционеров.